Обычно не выкладывал видео своих объектов, когда они уже готовы. Вот, но тут решил выложить, потому что мне написали комментарий к видео о кондукторах для алмазных коронок. Дескать, не дай бог кому-то такого отделочника. Хотя сам не видел моей работы, меня не знает, может, он лично не знакомы. Вот. Поэтому обращение к тем, кто пишет всякие такие комментарии, ничем не обоснованные, ничем не подтвержденные. Вы сначала хоть работу посмотрите, а потом уже комментируйте. Так, ну давайте расскажу тут о нюансах. Так, там в унитазе не нас, там просто вода такая, иногда бежит. Желтая, грязная, ржавая. Вот. Тут все таким образом выглядит. Вот нагреватель стоит. Предлагал поставить проточный. Ну, заказчик отказался, у него какой-то неприятный опыт был с установкой проточного нагревателя на даче. Поэтому он не захотел. Вот. Сантехнику спрятали сюда. Сделали большой люк, чтобы можно было более-менее нормально сюда, если что, подлезть. Вот таким вот образом все это выглядит. Там вот эта петля идет для этого, для инсталляции, может по-другому никак, у них выход неудобный такой. Вот. И, соответственно, тут счетчики, все это дело хотели сначала сюда поставить. Вот, но чтобы водонагреватель максимально большой влез, и тут все это конденсатом не покрывалось и не мешало, потому что можно сюда что-нибудь поставить, сейчас будет до чуда. Вот, и было более-менее красиво. Решили сделать так. Обычно я вот это все дело сразу пропиленом убираю на кухню, допустим, если кухня рядом. Вот, и там уже всю эту разводку делаю, туда потом намного удобнее лазить, нежели чем так. И можно вот это пространство как-то использовать. Допустим, полку то же самое сделать. Вот. Ну, либо также делается то же самое здесь. И потом уже дверкой закрываем стеклянной. Тоже получается классно. Вот тут вот так вот решили сделать. Вот тоже неплохо. Ну, пластиковый, опять же, в целях экономии. Тут ремонт такой более-менее экономичный. А, да, я сейчас забыл. То нагреватели ставить будет. Обычно все ставят просто по классической схеме. Сюда вот эти все краны, тройники, вот это все потом этого роста торчит. Я делаю таким вот образом. Туда вот сразу встраиваю их. Сразу слив делаю туда. Канализацию, чтобы поближе было. Так поудобнее, красивее. Вот и, как видим, эстетично. Что тут бы такая блямба висела, еще тройник. Обратный клапан, тут кран на слив. Это все у роста было. Вот. Обычно делаю так, а потом просто либо самими трубами, либо какой-нибудь еще подводкой красиво ввожу, либо сюда при стенке ставлю. Вот. Но тут сделано так, опять же, в целях экономии. Так, пойдем дальше. Так, по поводу качества. Углы, как видим, подогнаны. Тут тоже красиво все закруглено. Вот. Это ж поверхность сама по лазерному уровню выставлена. Это уже сам люк такой кривой. Вот тут смотрим ровненько все. Тут смотрим тоже все четко ровно. Кто видео не видел про уголок. Вот, смотрим. Все ровно, четко подогнано. Кому интересно, как уголок ставить, посмотрите. Кто не умеет. Вот там восклицательный знак, потому что там просто одна плитка вклеена. Вот сюда вот вклеим. И туда, здесь вот и вот здесь. Потому что там место не позволяет, и вентиляция идет так вот, а там круглый канал уже идет. Стенка тонкая, больше там по-другому никак. Гипсокартоном курок ничего не сделать. Вот поэтому оставил для потолочников знак, чтобы напоминание, чтобы там слишком не бесчинствовали. Вот тут смотрим, все, ступенек нету, все ровненько. То все тоже засиликонено ровненько, все красиво. Ну, тут, в принципе, в туалете больше-то ничего. Пойдем дальше в ванну. Так, в ванной. Жена заказчика захотела вот такую вот ширму сделать вместо шторки. Вот такого хорошее тоже решение. Потому что шторки они постоянно там в грязи, их надо стирать. Они там покрываются плесенью, там краснеют, синеют, чернеют. Вот, а тут еще такое покрытие специально выбрал, чтобы не видно было все эти капли, разводы.
не захотела прозрачный. Тоже хороший выбор. Так, тут давайте посмотрим. Тоже все примыкания. Никаких ступенек нету, все подогнано алмазными черепашками. Все красиво. Так, зазор силиконовый. Плитка стоит вот так вот. В ванну, сначала ванну приклеил к этому, к стенам, потом уже выложил плитку. Тоже все четко, все красиво. Шов минимальный, чтобы все это красиво, нормально смотрелось. Ну, где-то чуть побольше в углах, потому что ванна чуть тоже, не сказать, чтобы она кривая, но такая, в углах чуть загибы есть. Вот. Ну и тут спереди тоже загибы есть. Вот. Тоже решили сделать плиткой, тоже получилось красиво. Тут она тоже, тут чуть втоплена, а там в середине более-менее ровно, потому что тоже ванна чуть в этом месте кривоватая. Так, что-то еще по качеству. Тут посерединке все. Сначала плитку, потом уже, ну тут вырезаем под стаканы. Потом стакан уже устанавливаем по плитке, чтобы ровно было. Так, тут, значит, у нас 60 идет сама раковина. Вот. И сам шкаф получается на 52, даже не на 50, на 52. Вот. Сначала хотели 40, но на 40 не нашли, поэтому сделали такой. Купили. Вот. И тут он чуть не влазит, потому что на 52. Был бы на 50, было бы поудачнее, он полностью бы открывалась. Так полностью не открывается. Заказчик это устроил, я ему сразу сказал, что не будет открываться. Но это не принципиально. Тут отражатели поставил, потому что там американки стоят. Если отражатель не будем, то хоть так вот что-то смещает. Если не будет, можно разбить. Тем более, что тут двое детей еще. Заказчика. Вот. Поэтому вот так вот. Тут смотрим шовчик. Все ровненько, все хорошо. Шов минимальный. Раковина акриловая. Ну тут дверки можно будет поменять, если что. Заказчик захотел именно так, чтобы маленькая справа. Тут он потом сам уже хочет какую-нибудь подсветку сверху вывести. Вот. Ну так, больше тут что, больше вроде нечего сказать. Все как обычно, эконом вариант. Ванна исполнена. Тут теплый пол сделан. Вот, поставлен именно туда подальше, чтобы тут удобно было включать подсветку у раковины и, соответственно, втыкать шнур у фена, там, плойки и чего. Тут вот так подогнан, по-другому никак, потому что дверь только влазит, вот видно. Вот, поэтому вот таким вот образом. Потом засиликонится и будет хорошо все. Вот как-то так вот. Теперь можете писать комментарии, хорошо, нехорошо сделано. Но только обоснованно. Что, если плохо, то почему, а не просто так. Не дай бог кому такого и все. И до свидания, никаких конкретных доводов не приводя. Вот поэтому всем пока. Если есть что писать, пишите.